В связи с резким повышением температуры окружающей среды усиливается опасность лесных пожаров. Мы проводим всеукраинское совещание, в том числе штабные учения по взаимодействию и МЧС, и армии, и Министерства внутренних дел, лесной службы для того, чтобы работать на упреждение. В целом сейчас в Украине группировка войск, подготовленных для реагирования на любые опасности лесных пожаров, составляет 50 тысяч человек. 10 тысяч единиц техники, постоянно в воздухе находятся 7 вертолетов, проходит постоянно видеонаблюдение, 414 вышек установлено в лесном хозяйстве. Благодаря тем превентивным мерам, которые делает правительство, на сегодняшний момент у нас в два раза меньше возгораний, чем было за аналогичный период прошлого года. В прошлом году на это время было около тысячи возгораний, сейчас около 500, которые достаточно удачно локально тушатся, то есть уменьшился объем поражения в 7 раз.